Новый ARG разгадан. Сегодня я расскажу, как комьюнити работала над его расшифровкой и какие подробности стали известны о DLC и его дате выхода. В трейлере LGC к патчу 1.6 с минуты 25 по минуту 42 можно услышать сигналы, похожие на сбоку Морза, после того как Ски взаимодействует с радио. Долго ждать не пришлось, сталкер из дискорда разработчиков расшифровал морзянку и вышел на вот этот скриншот. Сама морзянка выглядела так, если перевести сигнал Morse в текст, получалась такая строка. Перевод этой строки из Base36 в ASCII и получилась ссылка на изображение со следующим этапом шифра. На изображении виден асцеоров с подозрительными цветными квадратиками. Если интерпретировать цвета как HEX, получится такая строка. Конвертация этого HEX в текст дает такую ссылку. Ссылка ведет к запароленному архиву. В его названии содержится строка если расшифровать ее в BS32 UTF-8, получится надпись Биля Солдата 5265 VE. И как раз возле ростка в деревне чистая головка. Возле памятника солдата нашли машину с номером 5265 VE. В машине оказался ключ с текстом D33S41D3M. Это и оказалось паролем для архива. В архиве было три документа, ответ профессора Игнатова, зашифрованная записка от руки и обращение аспиранта Белака. Нас интересует именно зашифрованная записка. Перевод условный, так как текст записан сокращениями, похож на расшифровку радиопереговоров или заметки. Дальше возле бара на Ростке нашли ту самую комнату на скриншоте, который был получен после расшифровки Морзянки Внутри комнаты записка, которая ведет нас на малахит. На малахите можно забраться на кирпичную трубу позади здания. откуда можно спуститься по балкам на трубу к основному зданию. Потом по лесам можно пойти в здание и забраться выше, где можно пройти к новой комнате с надписью «Лаборатория», На этом честный путь закончился. Пароль от двери 4601. Внутри можно найти маленький сейф с запиской и скопировать данные с ноутбука. Справа от входа в комнате будет большой сейф, Порог к нему 0430. Внутри сейфа топовый хабарчик. Уже на этапе с дверью сталкеры зашли в тупик. Но один пользователь на рейде случайно наткнулся на флешку недалеко от малахита. На ней был записан сетевый сигнал. Расшифровав его, я получил картинку и на ней код от сейфа 0430. На картинке находится кусочек локации, который показался мне очень похож с заводом янтарем. А точнее, все это ведет к туннелю под янтарем, где бы сражались с псевдогиантом в тень Чернобыль. Говорить ключ. Дослідницька група НК4. День третій. Вибралися. Записали вашу знамениту передачу. Де ж мені робота? Словом, за вами боржок. Мужиків поплавило трохи, але загалом вибралися. Проригалися трохи, але вибралися. А я ще жалкував, що контрольна група пропущу все цікаве. Видихаємо. Та... О, ты Кинство! Технически ARG пройден, но GSC засчитывают прохождение, потому что код от двери так и не нашли. Ждем продолжения ARG, потому что это только начало. Но что ждет нас? Неужели анонс про DLC Янтарь? Ранее планировалась лаборатория X16 и повторное отключение ее установки, но от этой идеи отказались. На карте есть доков и билда, янтарь должен был стать отдельным DLC, но слава богу этого не случилось и мы встретим X16 с DLC Тайна Лиманска в качестве второстепенного задания под янтарем. Сейчас там вместо лаборатории висит заглушка в виде красной лампочки. Не забываем про документы Сахарова и аудио из X16, которые обнаружились среди UI и UX ассетов. С билде их 16 неплохо проработано. Имеется вход, спуск к нижним этажам лаборатории, мозг в колбе и помещение, где стрелок отключил всю установку. Путь к колбе сильно отличается от пути в тень Чернобыль. Многие проходы завалены и имеют опадные пути. В билде по задумке стрелок отключил установку на интере не до конца, и мозг колби начал активничать, насылая толпы зомбированных в сторону ростка. Нам же предстояло загрузить колбу нейротоксин, Смотрите гифку, как происходит загрузка нейротоксина. И получается, мы должны были умертвить разум, который даже не разговаривал. Но помимо этого, был и мирный вариант прохождения. Все дело в том, что когнитивные функции моза немного снижались, и был другой состав, который помогал существу. Теперь у меня есть теория, что псимозг посылает радиочастоты с просьбой о помощи. Но эти частоты негативно сказываются на физическом и ментальном здоровье сталкеров. Также на протяжении года в новом роднуке несколько раз уже дизелили мозг в колбе, или же псимоз. И вообще указано в ротбуке, что псимоз был внутри x18. Пока на этом все. Прошла выставка TGS и State of Play Sony, но нам ничего не заанонсили. Но разработчики уже активно тестят DLC с новым движком, поэтому ждем.